Сталася у нас пригода, яка була висвітлена в засобах масової інформації. Стався такий випадок, коли учасники бойових дій, інваліди, які перебували в зоні АТО і отримали квитки на перевезення. Тобто я не буду повторювати саму ситуацію, але вважаємо, що ця ситуація потребує негайного. Врегулювання як на рівні перевізників, так і на рівні місцевої влади, яка все-таки повинна в даних випадках реагувати на такі речі. Тому я б хотів би, аби коротко про цей конфлікт нам розповіли учасники конфлікту з обох сторон. І як перевізники, так і автостанція, яка продавала квитки. для того, щоб ми бачили, яка була ситуація, і отут в цьому залі все могли. Нормально обговорити. Предварительно було продано е, по льготам учасникам бойових дій там третьої групи безкоштовні квитки. Е, на що водій сказав, що він не буде їх забирати, мотивуючись тим, що перевізник відмовляється перевозити дані категорії людей. І все. Телефони, телефони водій надавав е, цим учасникам, хто звертався. Е, вони дзвонили в той час, ніхто телефон не відповідав. Это было на рейс в 11.15 на ворот Киев. На 11.15. На 11.15 на Киев. Проданы были нулевые билеты. Как по закону, у них у всех лежит в автобусе бумаги, что инвалиды войны, они 50% с 1 сентября по 15 мая пользуются 50% скидкой. Или же бесплатный проезд один-два раза в год бесплатным проездом. Корешки установлены образца там уже взял, нашел эти корешки, какие выдают на автостанцию, но ну, проданы были без, бесплатные билеты. Он, естественно, им сказал, что доплатите, из-за этого возник конфликт, но не в машине, а, насколько он мне сказал, в автостанцию, в возник этот конфликт, да, где были, насколько я, так по словам водителя. Поэтому, с моей стороны, что я могу сказать, что водитель, обвинять водителя в этом не могу, у него были эти документы, он так себя, соответственно, вел, но он не грубил, и это, насколько я понимаю, могут подтвердить, если есть товарищи, которые там были. Есть они или нет, Роман Анатольевич, я не знаю. Вот. Поэтому, что я могу? Я только могу извиниться сам. Поэтому вопрос, что такой инцидент стал. Естественно, если бы это меня касалось непосредственно со мной, я бы ему дал команду вести без всяких разговоров, потому что мы всегда эти вопросы решаем, и всегда у нас были пильговые места, и автостанция всегда продавала, мы без вопросов возили этих людей. Крім всього прочого, допомагаємо завжди. Я розумію так, що нас ніхто не заставляв йти в Оган. Да. Держава приказала, ми пішли. Ви маєте право ви. Не подобається перевізнику. На ваше місце прийдуть інші. Сьогодні ринок по перевезенню. І зсилатися на закон є людські якості і поважати їх треба хлопців. Вони пішли захищати всіх нас. Ми сидимо тут, працюємо спокійно, заробляємо гроші чи не заробляємо, таке діло. А вони воювали. Треба дати всі зусилля за рахунок перевізників. Сьогодні теж саме в місті Житомир. Хто хоче везе, хто не хоче везе. Ми, чесно кажучи, були крайні возмущені тоді, коли цей случай пройшов, к нам обратились ребята, рассказали цю історію. В то время как ребята воюют на Востоке и воюют за что? Воюют они конкретно за то, чтобы мы жили здесь спокойно. Гражданское общество, чтобы люди могли спокойно вести бизнес. И вы в том числе. Да, существуют законы. Законы писанные и законы не писанные. В законе писанном четко есть положение о том, что ветеран имеет и инвалид имеет право на бесплатный проезд. И вот этот случай произошел один раз в год. И его выпихнули из автобуса вместе с семьями, вместе его с боевыми братьями. А какой закон не был выполнен в первую очередь? Закон моральный. Потому что, еще раз говорю, бизнес есть бизнес, это хорошо. Но выкидывать человека ⁇ это уже против какого-либо закона. Поэтому с нашей стороны мы вышли на... Прессу вышли на облдержадминистрацию. администрацию. И у нас есть предложения по решению этой проблемы, конструктивные предложения. Первое ⁇ бронирование мест для инвалидов, раненых и ветеранов войны во всех видах транспорта, и областного, и городского. Я так понимаю, что по вопросам городского транспорта надо будет сделать обращение. Мы готовы сделать это обращение. Надеюсь, что нас поддержат и другие ветеранские организации в этом вопросе. Второй момент. Перевозка отдельных групп инвалидов, раненых, военнослужащих бесплатно и по отдельным рейсам. Да, мы говорили, что возникают такие случаи. Когда необходимо привести раненых, к примеру, из ЖД вокзала города Киева, снять с поезда раненых, возвращающихся из Харьковского военного госпиталя, перевести их в Житомирский военный госпиталь. Возникали такие вопросы, но мы нашли взаимопонимание. И следующие такие поездки будут согласовываться и решаться с облдержадминистрацией и с перевозчиками нашими по согласованию. Эти два пункта надо обязательно внести отдельно в тот меморандум, который мы предлагаем сейчас на, на отработку. Следующий момент. Здесь правильно поднимался вопрос о том, что перемещение групп между городами затруднено в силу вот этих вот обстоятельств. Но почему не продаются билеты на проходящие автобусы? через любую автостанцию, Новоград, Бердичев, где угодно, на проходящие автобусы. Категорически следует отказ. И тут же за наличку продают эти билеты. А ветеран, инвалид или раненый должен стоять и ждать, пока будет плановый автобус, на который ему продадут билеты. Меморандум – это уже есть, как бы, Фактично документ, по якому ми все ж таки зараз заслухаємо ще думку перевізників, але я впевнений, що перевізники міські приміські. Ну і також зараз Валерій Горювич, який присутній, він хоча б працює на іншому виді маршрутів, але також, мабуть, погодиться з тим, що ми вимушені, не вимушені, а зобов'язані прийняти такий меморандум, визначити отут всі умови. При каких таких бы прикрытых выпадки у нас на территории области не видбувалась. Я, допустим, ну, привык без дотации работать. Да, многие, которые работают, они положено им получать. Они перевозят очень много вот И не свободные тарифы у них. А им деньги не дают. И они молчат. И ни забастовок, ничего этого нет. Это когда уже топливо выросло, то тогда возникла такая действительно ситуация экстраординарная. Но ее очень быстро решили, эту проблему. Поэтому проблема не в этом. Вот где-то в июне или в мае, или в июне будет рассматриваться бюджет, насколько я понимаю, в Верховной Раде, да? Будет, и вот там вопрос пиль будет стоять, и все это прочее будет там стоять. И там уже должны решить в Верховной Раде. Перевозчики здесь как-то нас ругают, как будто мы самые плохие вообще жители этой планеты, Земля. Но на самом деле, если здесь взять каждого, и то, что он покажет на бумагах, сколько он оказал помощи всем, это обеспечение продовольствием, участие в ротациях, доставка в больницу и госпиталя и обратно, какие то экскурсии куда-то вывозили. То у нас не очень, очень даже хорошее взаимосотрудничество получается. А вот эти единичные случаи там с детьми, с ветеранами, с бабушками. Здесь может нужно с другой стороны еще посмотреть, почему это вот такое происходит. Это в том, что э, закон выполняется перевозчиками и дик, трактуется всеми службами в одну сторону. Должен сделать перевозчик. Давайте чуть развернемся в другую сторону. То, что э, должен сделать замовник, заказчик, оплатить эти самые пильговые перевозки, школьников. Ну, это вообще не делается. И мы это понимаем. И как говорил Вячеслав Иванович, мы где-то так вот находим компромисс, консенсусу приходим с жителями, где живет там 3-5 сімей, а їх нужно вести. А деревня там знаходиться за 3-9 земель. І гиперробити маршрут. А везем. І дорог там є. Давайте не будемо спекулювати на цифрах, там на невідшкодуванні, відшкодуванні, повірте, якщо зараз камери виключу, я вам розкажу, як нараховується субвенція. Не вникав, скільки кому виплачується, бо мене це не цікавить. Я, якби, не... я знаю тільки цифри, які виплачуються на перевізників. я в якому розрізі не, не моніторюю. Але вам хочу сказати, що давайте будемо відверти. Ви знаєте, про що я говорю, і я знаю, про що ви говорите. Шановні, давайте будемо дорослими. Є в нас ситуація, у нас люди повертаються з війни, розумієте? І, і ми говоримо про те, що якщо ви не можете ваших водіїв навчити нормально, адекватно реагувати на учасників бойових дій, ви мене вибачте. Тоді потрібно, мабуть, дійсно. Я чув цю риторику, я знаю, десь погоджуюсь, тоді, мабуть, треба розглядати питання. До тих перевізників, у яких це повторюється системно, відзивати, розірвати договір і винести ці маршрути знову на конкурс. Бо я колись також був перевізником і відстоював вашу сторону. Тому я хочу сказати, що а свою точніше, ну я був на вашій стороні. Ця Ситуація вирішилася би, можливо, там на автостанції, якщо б ми узнали ну ми перше, узнали об ситуації. І можливо, би автобус. Вернулся бы и забрал пассажира, но извините, могу так сказать, потому что на сегодняшний день этот вопрос стоит остро, он стоит на контроле, как и у всего руководства и области, и у, и у общественности. Вячеслав Иванович, я не сомневаюсь в том, что если бы мы узнали сразу же о том, что эта ситуация произошла, то мы бы на нее бы отреагировали, и автобус бы вернулся сразу бы с половиной маршрута. Я прекрасно это понимаю. Но это решение проблемы, это ручной вариант решения. Это не есть правильно и не есть хорошо. Поэтому мы вот сейчас вот для того, чтобы мы подписываем этот меморандум и прописывая четко все вот эти положения, даже то, что делают сейчас перевозчики, но не показывают это так в, на открытое рассмотрение то мы все равно это прописываем. Мы таким образом регулируем наши здесь отношения на уровне самоуправления. Не где-то решаем большие государственные проблемы. Мы решаем большую государственную проблему на нашем маленьком уровне, областном уровне. В меморандуме записано чисто числа законодавства. Пили. Да? И вот как возникла эта ситуация, инвалид войны показал, да? Инвалид войны 50% с 1 сентября по 15 -е. Де таке написано? Стаття з інвалідів війни. Імперативна парадивна вимога. Повністю. Це витяг закону. Такі закону. Якщо я можу сказати, то ось, за даними військоматів, вже в нашій області стадом на 20 число вже 2962 демобілізований. З них визнані учасниками АТО 2017 громадян. А учасники бойових дій це 1101 громадянин. Тобто, проблема є, область наша особлива. Ми вже всі знаємо. Тим паче, що в нас знаходяться такі військові частини. Тому е департаментом також підтримується е прописан меморанді меморандумі, і я теж хочу подякувати перевізникам, тому що е всі е звернення, які надходили в наш департамент щодо некоректного е некоректного поводження із е тим чи іншим е пільговиком, ми терміново реагували. И как-то до спільного консенсуса. Сегодня мы меморандум вряд ли подпишем, потому что мне мне так кажется, что его надо серьезно доработать. Да, поэтому возьмем времени, к примеру, до пятницы, как решат присутствующие здесь. доработаем в робочому порядку і потім зберемося в п'ятницю в назначене час і підпишемо. Я, я вам обіцяю, що у п'ятницю ми цей документ підпишемо. Незалежно, незалежно від ніяких там, якщо не станеться ні там апокаліпсису, тобто ми будемо працювати в робочому режимі, ми до п'ятниці цей документ опрацюємо і ми його підпишемо. Ну і як що встрічне все-таки... Предложение на завершение, чтобы облдержадминистрация администрация опубликовала и довела широкой общественности этот текст этого меморандума. Обовестного. Да. Потому что здесь есть один из пунктов о том, что взаимодействие сторон и реализация и контроль со стороны общественности автоперевозчика и да. станции.